І на знімальному майданчику нашої програми Кирило Дядя це президент запорізької громадської організації, що має назву центр розвитку кар'єрного розвитку професіонали. Доброго ранку. Ой, ну а, да, просто в, в скрилом чо зранку такі довжелезні назви посади. Це дуже важко. Тим більше про те, про що наступного вірніше зараз будемо говорити, це також а, не а, ну не проста, мабуть, справа ярмарок, професія, який а, ви. Пропонуєте відвідати він знову ж таки не з не незвичайних професій. Наскільки я розумію, не слюсарів сантехніків будете запрошувати, а айтішників виховувати. Доброго ранку і давайте по черзі. Добре утро так. А, жовтень. А, це сьоме жовтня. Да. І що відбувається саме сьоме жовтня? Під егідою вашої організації? Розказую, 7 октября. В Запорожі пройде більшої день кар'єри, який називається. «Профи IT Day». Это всеукраинский проект. Он одновременно в октябре будет проходить в 15 городах Украины, то есть в том числе и в Запорожье. Вы, как вы правильно заметили, о том, что мы действительно приглашаем сейчас специалистов только из IT-сферы, вакансии будут рассматриваться из IT-сферы. Как показала практика, IT-сфера на сегодня настолько распространилась, да, стала всеобъемлющей, что Практически каждое предприятие является тем или иным пользователем или потребителем IT-технологий. А кто и IT-технологий. Да, конечно же. По, по оценкам в Запорожье, порядка 90 компаний IT-сферы. То есть вот компании, которые занимаются разработкой или тем или иным образом причастны к it -сферам. Технологіям в цілому світі. і це при всьому тому, що Запоріжжя не вважають містом it АйТі. Ні, так ви абсолютно вірно підмітили це. але не вистачає їх на ну не вистачає, скажімо так, працівників в ІТ сфері постійно затребувані все нові нові кадри. Ну так щоб не бути голословним, по оцінкам експертів в Харкові більше 20 тисяч. Спеціалістів да, задіснених в цій сфері, то в Запоріжжі порядка двох тисяч всего задіяних в цю сферу. Тобто е, нам є куди рости. Mm -hmm. Ну, але є, є попит на це? Досвід е, просто. Е, навпаки, чи, чи затребувані, чи За, шукають саме етичники у Запоріжжі? Ну, боже, 90 компаній це велика кількість, але е, кількість людей, яка працює в тих 90 компаніях, вона ж обмежена. Чьяк, чьяк ведь бывает? Э, а, да. Смотрите, здесь ситуация очень разносторонняя. Почему? Потому что с одной стороны специалисты, которые повышают очень мощно повышают свой уровень знаний, да, к сожалению уезжают, за да, угу. да, к сожалению уезжают, уезжают не только в пределах Украины, да, то есть Киев, Львов, а уезжают вообще из страны это вот такая вот тенденция почему Потому поэтому мы говорим о том что нужно развивать в украине в частности в запорожье для того чтобы зачем уезжать у нас можно зарабатывать деньги да вот и с точки зрения компаний идет очень жесткая борьба между компаниями за каждого специалиста за каждого сейчас даже можно сказать за студентами уже скоро очередь будет стоять и зайти компании которые хотят развиваться в этой сфере потому что Действительно, эта сфера, она очень инновационная, она очень интересная и она очень продуктивная. Там видно сразу результаты того, что вы делаете. То на что что дело, что в этой ярмарке профессий, потому что, зазвичай, на ярмарках запрошивают, или влаштовывают ярмарок профессий, когда не выстачает специалистов. Мы сейчас пошли вот по следующему пути. Мы будем делать в рамках профи несколько активностей, где мы будем не только презентовать вакансии от компании, да, но и будем, мы дадим возможность самим специалистам, IT-специалистам себя показать, себя презентовать, показать свое портфолио, предложить себя работодателю. Для кого это будет возможность продать себя дороже, потому что конкуренция очень жесткая. Вот, Кому-то эта возможность будет вообще себя показать на рынке IT. Почему? Потому что мы неоднократно общаясь вот с hr с менеджером персонала IT-компании, говорят о том, что IT-шники это очень интересные люди, они иногда бывают специалистами экстра класса, но себя презентовать они не могут. То есть, э, Зачастую в диалоге, говорит, очень много нужно потратить времени на то, чтобы выяснить, а что же он все-таки умеет, да? И потом, когда выясняется, что он на самом деле просто сверх, скажем так, специалист, да, да, конечно, мы вас берем на работу, но нам для этого надо было там несколько дней для того, чтобы вывести, да, вот на чистую воду, если можно так сказать. Вот такая проблематика есть, поэтому мы решили вот, соединить, да, вот эти вот два момента вот на нашем ITD в Запорожье. Кто-то Дима приходить приходит, и на профи сегодня у него желтня. И как там регистрироваться? Ага. Ну, немножко начну сначала. Это всеукраинский проект, да, то, о чем мы говорили, и этот проект поддержало Министерство молодежи и спорта. Согласно этого проекта приглашаются молодежь и внутренние перемещенные лица. Но я хочу пригласить всех запорожцев, которым интересна IT-сфера. Абсолютно всіх приглашаю на Day в Запорожжі 7 октября. Тобто, так, навіть якщо він не є айтішником, але хоче спробувати себе да. зрозуміти, чи це да. воно чи не воно можна. Приходити А що там буде? Що там буде, чекай, буде тепер реєстрацію? Штрава на ваш питання. Реєстрація у нас проходить сейчас. буде два види реєстрації. Перша реєстрація це в електронному онлайн режимі є сайт profi-et-day.info, на який ви заходите. Є реєстрація для учасників, є реєстрація для. Партнерів, пожалуйста, реєструємося. Очень проста форма. все очень просто і банально. Тобто то ви зараз як учасників, так і партнерів набираєте, які да. будуть виставляти да. ну, скажімо так, мати свої стенди і запрошувати на роботу. Да, зараз іде, как раз вот організаційна робота по підготовці профі-ТД, поэтому на даному етапі може бути будь-хто. присоединиться к этому проекту, вот. И будет регистрация, которая непосредственно будет на месте уже для того, чтобы вести статистику, сколько же людей пришло к нам, какие люди пришли, с какими целями. Ну, будет вот такая вот форма регистрации. Если вы хотите быть партнером, то подать заявку на участие в профайтиде и можно до какого числа? Мы в данном случае позиционируем где-то до 25 сентября. Угу. То есть до 25-го встать, чтобы надать место для, для для Конечно, для того, столу, чтобы это все организов... было планомерно организовано, чтобы не было каких-то выпадений, когда э, мы тоже хотели участвовать и пришли за день до самой ярмарки, потом получается нам нужно будет кого-то смещать, кого-то э, может быть вообще... Э, ну, будет незручно, зручно, стоит много, если не зарегистрироваться. Да, поэтому мы, мы позиционируем, что до 25 октябрь, сентября мы принимаем заявочки на участие, вот, Дні ми беремо на те, щоб именно закончить організаційні моменти, і вже ми з 1 октября будемо презентувати где будет що вот да, і всі именно организационно технічні моменти. А тепер твоє питання що ж там буде? Що там такі такого цікавого буде, що можуть айтішники і не айтішники? Вот, как мы уже сказали о том, что мы приглашаем абсолютно всех, кому интересна Антисфера. А, мы распределили на несколько активностей, где первая активность, это будет сама, собственно, ярмарка вакансий, да, то есть, где работодатели будут презентовать свои вакансии в IT-сфере. Как, опять же, сказали о том, что мы не приглашаем в данном случае поваров, там, продавцов, да, это будет только IT-сфера, то есть, там могут быть дизайнеры, это могут быть программисты, это могут быть все, кто заняты в этой цианности, да. Вот а, вторая активность это будет мастер-классы, тренинги от ведущих спикеров, которые именно в этой сфере являются экспертами, вот которые будут собственно рассказывать о каких-то инновациях, возможно, о каких-то возможностях в эти индустрии а, Следующая активность будет, как я уже говорил, это возможность презентовать себя на рынке труда как специалиста. И еще мы в этом году делаем очень уникальную вещь, это живая библиотека. Если не слышали, приходите, посмотрите, это очень интересно. Живая библиотека – это возможность участников задать вопрос спикеру вот в э, режиме реал-тайм. да, вот мы сейчас с вами, да, можно сказать в режиме ну, живой библиотеки, да, работаем, то есть э, вы мне задаете вопросы, я отвечаю на них. Вот так само мы предлагаем э, вот такую вот активность на Profit где экспертом будет выступать э, человек, который является специалистом в подборе персонала, именно в it сфере, то есть любой человек сможет задать, э, возможно, какие-то моменты относительно поиска работы, да, где лучше размещать свое, там, резюме, да, или как лучше найти компанию, как войти в компанию, да, э, идти на пролом, как говорится, да, то есть стучаться во все двери, или, возможно, нужно идти искать того вот человека, который отвечает за подбор персонала в этой компании. То есть, ну, вот такие вот моменты. Или, может быть, будут какие-то вопросы относительно мотивации персонала да, внутри компании. Потому что IT-сфера, она очень такая, очень интересная. Здесь каждая компания по-своему себя позиционирует. Кто-то фрукты на завтрак подает, кто-то разрешает приходить на работу после 12 дня, кто-то говорит, можете вообще на работу не ходить, можете работать удаленно. Да? Ну, и вот такие вот моменты мы хотим, чтобы люди имели вот эту вот возможность задать вопрос вот здесь и сейчас. ну А IT-сфера, як відомо, я думаю, що багатьом це доволі таки е, хороша е, сфера для економіки міста. Тому що е, це гроші, це гроші в доларах, які приходять за кордону. Е, ну і Відповідно, в валюті вливається в бюджет міста. ну і це відповідно Хороші зарплати, розвиток інфраструктури, і тому подібне. Так, от як думаєте, як вплине оце от ярмарок вакансій, і загалом все дійство на розвиток IT в Запоріжжі? На данном этапе в Запорожье уже было несколько мероприятий, которые были направлены именно вот на объединение сил между IT-компаниями, да, допустим, мэрией, да, местной громадой и другими компаниями, которые могли бы работать вот над тем, чтобы действительно, как вы говорите, развивать экономику. Да. Почему? Потому что действительно деньги там достаточно значительные. Мы говорим о том, что не только эти компании зарабатывают деньги, они могут развивать, становиться брендом, брендом города, брендом страны. Почему? Потому что, э, сложно сказать, Тому що це гроші. І роблять вони речі, які відомі на весь світ, і всі ними користуються. І просувають українське на весь світ так само завдяки айті технологіям сьогодні. Возможно, скоро стануть під брендом Купуй Запорізьку купуй запорізьких. Дякуємо, Кирилу Д'ядя. 7 жовтня, в принципі, не за горами, і варто встигнути зареєструватися до 25 вересня, якщо хочете стати партнером. Ну, а якщо просто показати себе, подивитися на інших, то можна прийти і безпосередньо в день вдень да. ярмарку. Да. А, да. Здається, все зрозуміло. Інформацію головну почули, іншу на сайті а... proфіatідai.info. От так, от і до наступної рубрики рухаємося, піде музику, читаємо, і дізнаємося своє передбачення на день сьогоднішній у відповідності до знаку зоддя.